твою мать. Ёб твою мать! Гандон, блядь! Едь! Ни хрена себе! Тихо. Ёб твою мать! Да что я буду делать, блядь? Блядь. Общее мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных конфликтов немного, излагают московские новости. Напоследок заглянем в деловую газету РБК «Дейли». Я ж там весь магазин измазали вообще. Блин. Ё-моё! Комплекс пойти, меня разбег. Ёб твою мать. Горцует, блин. Мама коника. Интересно, они тоже сюда? Куда нахуй ёб? Фу тут! Пиздец. Ёб твою мать! Ебать колотить, сука. Почему 5? Бабушки Люды и дедушки Валеры? Опа! Опа! Опаньки! Вот это да! Видела, Варя? Да. Блядь! Блядь! Уебан, блядь! Сука! Алло. Привет. Ты едешь или чё? Ебать. Я тебе перезвоню. Боком. Ебать олень. Ёбаный в рот, блядь, урод ты!
Ёб твою мать. Да, авария. Нихуя. Сука. Придурок, сука. Говно, блядь. Открой ему факел. Ну ты чё, куда летишь-то, блядь? Ебаный в рот, а? Пиздец, блядь. А так тут идешь, чтобы неправильно туда кладем. О, блин. Что делать? Помогать. Игорек, аккуратнее. Давай. Как так? Максим остановился. Отключено внешнее питание.